И перед тем, как стать лучше, будет хуже. Каждая домохозяйка знает об этом. Когда вы чистите свою квартиру, Через пять минут после начала уборки квартира становится гораздо хуже, чем до уборки. Correct. Так ведь? Yes. Yeah. Huh? Yeah. Yeah. Yes. Do. Да, вы знаете. But do you suddenly stop? Но значит ли это, что вы перестаете э, заниматься уборкой? Look around the room Смотрите вокруг and say, What a mess. и думаете, и говорите, что это за беспорядок. Я с этим заканчиваю. Do do делаете так? Yes. Do do? Что вы делаете? Yeah, continue. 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 Продолжаете. Такой процесс очищения сначала становится хуже, перед тем, как стать лучше. И мы должны быть готовы. В любой ситуации, с какими бы сложностями мы не столкнулись, мы должны рассматривать эти препятствия как возможность поддерживать свой энтузиазм. Поэтому помните об этом. Все делаете так? Итак, что первое у нас было? И это только начало дня. Посмотрите, что в конце дня происходит. So much, so much так много чего нас ожидает, что нас ожидает. Итак, есть ли вопросы? Yes. энтузиазм стараться, ну вот такая скажем, так, скажем так, американская улыбка, когда у тебя энтузиазм внешний, не полностью подавлен. да. Либо все-таки тебе нужно -то, ну, понимать, видеть эту цель, что через пять минут после полного, полного бардака в комнате, да, ты так иначе знаешь, что в перспективе у тебя будет потом все чисто, и ты этим вдохновляешься. То есть у тебя энтузиазм рождается из понимал ну просто механически сохраняете энтузиазм. Достаточно ли быть энтузиастом на Любой способ, даже если вы так улыбаетесь. Прабхупада говорил, что слепой дядя лучше, чем никакого дяди. Поэтому даже если вы и не такие уже счастливые, Мы часто ведем себя так. Мы хотим, чтобы нас заметили, чтобы нам проявили симпатию. Но, вы знаете, службе такое, что если мы в то, что мы делаем, но преданное служение таково, что если мы погружаемся в то служение, которое мы выполняем, то мы сходим с платформы ума. Мне нужно было сделать это сегодня. Потому что Бхагатичтанин с вами шел вот так. А я за ним шел помедленнее, махарадж. Но я пытался улыбаться при этом. Оставаться энтузиастичным. Что еще я мог делать? Но когда я оставался в таком энтузиазме, тогда было намного лучше. Это было гораздо легче. Это всегда так происходит. Это все относится к уму. Ум говорит, Дирашанта. Это очень долгая прогулка. Ты даже не представляешь, насколько она долгая. И ты не хочешь это делать. Ты не хочешь следовать за павтечтами с вами. Не так ли? Это то, что нам говорит ум. Его нужно отбросить. 真是无奈。

Поэтому это еще очень один важный момент. Потому что когда мы следуем за нашим духовным учителем, то вся группа Рапра, она подталкивает нас в этом направлении. Это не то, что все основано на наших собственных усилиях. Для йогов. Для всех этих йогов и для маявади все основано на их собственных усилиях.

И как-то Рашива Пропада сказал, что самая большая неблагодарность духовному учителю это быть таким сумрачным.

вообще возможно в сознании Кришны. Здесь так много чего нужно делать. Так много чего нужно достичь. Преданное служение ⁇ это настолько большой океан, что его невозможно измерить. Это океан безграничного блаженства. Как нам может быть скучно? Мангладинки. Да! Шестнадцать раундских. Да! Что next one? So I was for